И сегодня в свои 91 год Я Душевно волнуюсь Радуюсь Великой победой Большое спасибо всем Мне сегодня Рано утром Было много звонков Говорили Ты как не пойдешь Я говорю нет пойду а Говорят людей не будет Я вы молодые люди, докладываю вам, сверх людей не меньше, чем прошлые годы. От мало до велика. Большое спасибо руководству области, города. Я искренне хочу, чтобы мы все жили в условиях мира, достатка, благополучия. У меня... Правнухи и внуки, и я за них волнуюсь, как они, что их ждет, и желаю им, чтобы они жили всегда в условиях мира и достатка. Все повидал. И Кенисберг штурмовал. И когда сегодня слышу, говорят, надо отменить день 9 мая. А я говорю, не смейте, пока мы живые ветераны не разрешим 9 мая всенародный праздник.